Всем привет, дорогие друзья автомобилисты. Один из подписчиков моего канала задал вопрос в комментариях. Могут ли резкие старты или изменение нагрузки на двигатель навредить ремню газораспределения? Сразу отвечу вам нет. Не могут навредить ни ремню газораспределения, ни цепи газораспределения. Резкие старты или увеличение или уменьшение резких нагрузок. Так как ремень газораспределения либо цепь в этих нагрузках не принимают прямого участия. И если вы либо увеличиваете нагрузку на двигатель, либо уменьшаете, то нагрузка на ремень газораспределения либо на цепь остается прежней. Надеюсь, что этот ролик для вас оказался полезен. Если это так, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал и не забывайте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Будьте здоровы, всем пока.